Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Елена Солнцева. Наконец праздники закончились. Я, честно говоря, немножечко от них устала. Но вот именно эта новогодняя атрибутика, от нее, конечно, устать невозможно. И расставаться мне с ней жалко. Но сегодня настал тот день, когда все это нужно убирать. Елку, конечно, я уберу. Кстати, у меня вот такая елка была в этом году с коммунистической звездой. Старинная такая звездочка у нас, которую я просто обожаю. Наконечник такой настоящий. Ну, я не знаю, какого она года выпуска. В общем, СССРовская звезда. Я думаю, многим нравится, у многих она есть. Вот. Что касается мишуры, никакой мишуры я не делала на елку. Я просто не люблю, вот, когда все это обмотано непонятно чем. Ну, опять же, это дело вкуса. Если вам нравится, и вы чувствуете себя комфортно, и вам поднимает настроение, то делайте вообще все, что угодно, лишь бы было красиво лично для вас. Но я сейчас про камин. И для чего я это снимаю? Ребята, я вот этот камин сколько лет смотрела раньше в интернете, я всегда хотела сделать. Но как-то то не успевала, то неохота. И вот, наконец, в этом году я собралась силами, выбрала время. Делала я его целую неделю. Он сделан у меня, значит, там внутри коробки картонные. И сверху я вырезала из пенопласта вот такие кирпичики, обрабатывала их наждачной шкуркой, клеила горячим клеем и сверху покрашена еще белой краской. Внутри вот эту часть я обклеила обоями под кирпич коричневого цвета. В общем, как мне самой кажется и всем нашим гостям, что все получилось как нельзя лучше, в общем, очень удачно. Но главная фишка, ребята, вот этого камина или светильника, уже я даже не знаю, как его правильнее назвать сейчас, это сам очаг. Здесь у меня две лампочки с Алиэкспресс. Я сейчас вот так вот сделаю близко вам и покажу. Вот видите, какие они? Вот это одна. Если с задней стороны я вот так вот посмотрю. И там внизу лежит такая же, вот ее хорошо видно, другая лампочка. Я решила, что я этот камин убирать не буду, потому что он мне настолько нравится. Единственное, что я уберу, это вот эту всю новогоднюю атрибутику. Ну и шишки, конечно, тоже уберу, потому что это все-таки как-то связано с Новым годом. Все остальное я оставляю, и он будет радовать меня круглый год. Особенно, знаете, в прохладные вечера. Это настолько приятно. И огонь, я вас уверяю, смотрится просто как живой. Главное, правильно разместить дрова сверху. Однажды к нам зашли знакомые, которые в нашем доме были в первый раз. Так вот, человек продрог с улицы и встал возле камина с первого взгляда, решив, что это натуральный огонь. Потому что у нас частный дом, и вполне могло бы быть, конечно, что камин настоящий, огонь настоящий. Итак, друзья, что я могу сказать? Ну так, вот это вот я все сейчас я вам просто покажу, хотя и с опозданием, что у меня тут сверху стоит. Чем я украшала камин. Тоже вот такие шишки я собирала, укладывала. Камин. Я думаю, что в квартире, да и в частном доме можно сделать камин. Ну вот я делала немножко наспех, и все равно. А вот пока я его оставлю. Но я думаю, что можно сделать своими руками без спешки потрясающий камин, именно не новогодний, а такой повседневный, который украсит ваш интерьер, прибавит ему тепла. Принцип создания такого камина совпадает, в общем-то, со всеми теми вариантами, которые в огромном количестве есть в интернете. Поэтому я не буду заострять ваше внимание на том, что как и из чего его делать. Просто забивайте в поиске новогодний камин, и там столько вариантов и столько всего, что очень легко выбрать именно то, что вам подходит. И все они делаются достаточно легко. Так вот, друзья, камин я оставляю. И когда у вас будет время, попробуйте, сделайте. Если у вас есть новогодний камин, то его можно немножечко даже переделать под повседневный. Ну, вообще, белый стиль, вот белые камины, они не только новогодние, но они и обычные камины, электрические, всякие разные, они тоже есть белые. Белый цвет вообще шикарно сочетается, практически с любым интерьером.
Ну, вот как у меня, мне особенно нравится, потому что у меня вот такие обои синего цвета, насыщенного. Но это даже, знаете, не синий, а такой цвет морской волны. В общем, на белом белое очень красиво смотрится. Ну, вот так, друзья. С наступившим вас, наконец, полноценно Новым годом! Счастья вам, удачи, здоровья, творческих идей побольше. Украшайте свой дом, чтобы он вас всегда радовал, и вас, и ваших родных, и ваших гостей, и чтобы все у вас было хорошо. Подписывайтесь на канал. До встречи! С вами Елена Солнцева.